я пилот непосредственно э, летаю на вампире. Вампир э, такая большая э, дрон, который несет нас себе в хорошем смысле это 10 килограмм он вес может себе брать ну, в критических может там и 12, 13 по мере его ну, нужды помогаю нашим ребятам с доставкой провизии куда не может коробочка доехать к ним привести. Также занимаюсь минированием э, дорог, чтобы противник не смог добраться до нас на технике. Ну и в общем, если сдают команду, то также э, идет атака по самому ворогу. Вот, сбрасываются бомбы. Я замечаю где-то их и особенно осколочного формата, чтобы уразить цель. Выражаем э, урожаем пехоту, выражаем блиндажи, каких непосредственно может враг там быть, а больше выражаем позиции, на которых ворох может туда запрятаться.